Соколы, никогда не чихайте в кулак или еще как-то аккуратно. Вот вам 3 варианта, как статусно чихнуть в людном месте. Апчхах! Стоят блохи на ушах. Апчхи! Наслаждайтесь, петухи. Апчху! Так что слышно наверху. Апчхай! Полетела душа в рай. Апчхе! Чтоб не думал о грехе. Чихайте так, чтоб в ушах звенело, слонята.